на компьютере. Там снимается чисто один экран, больше ничего. Просто такое ощущение, как будто ты сам сидишь за рабочим столом. Не знаю такого. Да? Ну ладно. Я просто на нее случайно наткнулась. В общем, и я подумала, когда я могу, закажу себе перо или найду вот эту белую прозрачную штучку, которая вставляется в перо от моего графического планшета. Ну или графического полотенчика. Коврика. В общем, я попробую рисовать. Когда что ты делаешь? Ты на лето идешь работать на первый месяц? А что на первый? Я собралась на работу. А отдыхать когда? Что? Отдыхать когда? А мы разве во втором едем? Что? В июле едем? Еще думаем. Смотри, получается, что первый идет? Июле? Июне. Да, 8 класс. Я их всегда путаю, тише. В общем, в июне я работаю, потом в июле мы едем отдыхать, и в августе мы покупаем вещи. А в августе что? Весь мой август вместо работы ходим вещи покупаем. Мы будем работать и покупать вещи. А Мне много нужны платят? вещи, мам, мне нужны А? кроссовки. Много платят? Последний раз мне платили 10 тысяч за 2 месяца вроде бы.